Всем привет, ребята, тренировки онлайн. Бокс, бодибилдинг, легкая атлетика. Кто хочет, приходите, подписывайтесь. Тренировки почти каждый день. Саты, малыш. Сетмон тренинг, спорт, экипировка спортивная, спорт-инвентарь. Вот. Ребята, тренировки онлайн. Сегодня работа на боксерском мешке. Бонжур. Кто хочет, вот, приходите, присоединяйтесь. Если тренируетесь тоже сами, самостоятельно, да, приходите, делитесь опытом, как тренируетесь вы, что делаете вы, какие тренировки. Вот. Тренировка онлайн. Всем привет, ребята. Ой, Всем привет. Так, сколько времени? 18:38. Тренировки онлайн, ребята. Бокс, бодибилдинг, легкая атлетика, кроссфит. Комплексные тренировки, упражнения. Спорт для всех. Эфиры каждый день. Вот, приходите, делитесь опытом, тренируйтесь вместе со мной. Подписывайтесь. В профиле есть комплексы, да, тренировки, плейлисты целые с разными упражнениями, с разными видами тренировок. Вот. Пересматривайте, кому подойдет. Приглашаю на тренировки. Вот. У кого нет времени или время неудобное, эфиры сохраняю. Профили всегда есть, можно посмотреть. Всем добрый вечер. Бонжур. Вот. Привет, привет. Привет. Вот, ребята, тренировки онлайн. Каждый день в прямом эфире приглашаю всех, да. Вот. Hi guys, hello everyone, subscribe, like, comment, come my training live every day, except Sunday, training live, boxing, athletics, bodybuilding, crossfit. Всем привет, ребята, добрый вечер. Тренировки онлайн, кто желает, присоединяйтесь. Вот, сегодня тренировка по боксу будет, отработка ударов, работа на боксерском мешке, вот, уклоны, нырки. Кому интересно, можете оставаться в эфире. У меня есть плейлисты уже целые, да, для начинающих, кто хочет самостоятельно изучить основы бокса. Вот, в профиле. У кого есть желание начать заниматься, может быть, самостоятельно, не знает, как начать, с чего. Вот я в своем профиле, да, рассказываю. Для начинающих, для продвинутых разницы нет. Для всех людей информация есть о спорте, о боксе, о бодибилдинге, о легкой атлетике. Комплексные тренировки, различные упражнения.
Упражнения с резиной, с эспандером, с гантелями, с мячом. Каждый для себя найдет что-то интересное. Вот всех приглашаю. Ребята, спасибо за лайки. Сейчас разминка. Буду делать тренировку, да. Бонсуар. О! Баскетбол, не играю, разминка просто, будет бокс. Будет бокс, а это баскетбол для разминки. Вот. Использую мяч, да, для разнообразия. Раз в неделю, 2 раза выхожу на площадку, да, и разминаюсь мячом. Есть у меня упражнения специальные, вот, для разнообразия. А вообще бокс. Вообще занимаюсь боксом, да, провожу онлайн тренировки, тренируюсь сам и вот кому интересно тоже подсказываю то, что знаю, да. Пожилой шмель. Так, начинается. Пожилой шмель. Пожилой шмель. Так, все, тихонько, не возбуждаемся сильно. Потому что проход в ноги это ж не бокс. Проход в ноги это борьба. Вольная, причем не классическая, а вольная. Вот. Ну или же там ММА уже, да, UFC. Но я могу сделать проход в ноги, только ног нету. Принесите ноги мне, я сделаю проход в ноги. Ног нету. Видишь, ноги ушли. Класс, скажи, сделай проход в ноги. Давай проход в руки лучше. Я не тренируюсь на турнике. Ну, а если делаю, то только упражнения на предплечье и все. Вообще рекорд, ну, где-то около 30 раз был. Вот, сейчас я не делаю турник. Ну, не знаю, если так, минимум раз 14, 15, 13. Пьекный кружут, не пойму, что это. Пье. Прическа. Мерси. Thank you very much. This is Poland. Poland. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Вот. Ребята, тренировки онлайн, приходите, кому интересно, подписывайтесь, да, есть плейлисты уже для новичков, кто хочет научиться основам бокса. Брат. Польща, bardzo маю певних друзів тоже в Польше. Вот, сам с Украины. Хорошего вечера. Файного вечера. Я в Бельгии сейчас нахожусь. Это Бельгия, ребят. Это Бельгия, Бельджик. Вот, а вы откуда пишите? Кто откуда? И поляки там вижу тоже. Вот. Это эфир здоровья, ребята. Я провожу тренировки онлайн, тренируюсь сам, тренирую людей. В Play веду блог, да, посвящен спорту,
разным видам спорта. У меня больше 20 лет стажа в различных видах спорта, но основа это бокс. Вот я компонирую упражнения, сам делаю много, у меня очень много упражнений, очень много комплексов, которые я сам дорабатываю, сам проверяю, практикую. Вот это смысл этого блога моего, да. Это спорт, все, что связано с спортом, с боксом, с бодибилдингом, с легкой атлетикой, с кроссфитом. Вот. Кому интересно, подписывайтесь, смотрите видео. Каждый день тренировки онлайн, практически, кроме воскресенья. Вот. Можно задавать вопросы, приходить. Да, по моим комплексам, по моим упражнениям. Рассказываю также о спортивном инвентаре, о спортивной экипировке, да. Вообще полностью, ну, если человек никогда не занимался спортом, вот для него очень много полезной информации. Может, у кого-то рядом зала нет, может, нет времени ходить в зал, может, кто-то бережет время свое, ценит, да. Вот, можете приходить, тренироваться по моим упражнениям, моим комплексам, да, задавать вопросы в эфире. Тренироваться совместно можно тоже. Сейчас у меня тренировка, я делаю разминку, да, мячом, баскетбол, разминка мячом, потом будет отработка всех ударов, это бокс, нырки будут, уклоны, это защита в боксе, потом будет работа на мешке боксерском, вот, будет упражнение на пресс, я сам тренируюсь, провожу эфиры и тренирую в эфирах людей, ну, если ребята приходят, кто хочет. Ну и составляю, делаю программы, веду блог, да, о спорте, о правильном питании. Очень много разных упражнений у меня есть, которые предназначены, да, не только для боксеров. Они как общеукрепляющие, разминки, различные растяжки, дыхательные упражнения, упражнения с мячом, то есть все о спорте. Вот. Так что всех приглашаю, кто хочет тренироваться, не знает, с чего начать. Вот, рассказываю. Либо же делитесь опытом, ребята, кто тоже тренируется самостоятельно, кто спортсмены. Вот, приглашаю всех на тренировки в эфир для обмена опытом. Пожалуйста, приходим, подписываемся, кому интересно, тренируемся вместе. Вот такой блог, эфир здоровья. Ребята, всех приглашаю, обмен опытом, кому интересно, кто тоже тренируется дома. Эфир здоровья, блог о спорте, бокс, бодибилдинг, легкая атлетика, кроссфит. Провожу тренировки в прямом эфире, тренирую людей, делаю комплексы. Вот, рассказываю о спорте, то, что знаю сам, да, то, что было в моей жизни, практика. Вот. Есть тренерский опыт, соревнования, чемпионаты, да, по боксу, по смешанным единоборствам, борьба, кроссфит, фитнес. Все, что связано с боевыми единоборствами, да, очень много опыта. Вот. Также делаю программы комплексные, которые всем подходят людям для улучшения физического, да, состояния, вот, общего, для развития. Есть плейлисты уже конкретно целенаправленные, да, основы бокса. Вот, ребята, кто хочет сам научиться, можете по моим урокам, да, полностью с нуля открывать сначала, да, и обучаться. Есть целый плейлист уже. Вот. Такой блог, да, эфир здоровья каждый день стараюсь проводить, да, чтобы отвечать на вопросы. Вдруг кто начал заниматься, есть какие-то вопросы по упражнениям. Спасибо за лайки, ребята. Спасибо, приходите, подписывайтесь.
У кого есть вопросы, я всегда в эфире, да, по упражнениям, по комплексам, по боксу, по бодибилдингу, по конкретно каким-то целям, да, кто ставит там перед собой в спорте, что добиться. Ну, я имею в виду в спорте, я так сказал, громко, да, ну, сейчас уже лето вот подходит, да, может кто-то хочет какие-то результаты для себя, да, могу посоветовать упражнения, могу посоветовать. О, привет! Comment ça va? Bien? Oui? J'ai fait le sport. Салют! Ну, так что приходите, подписывайтесь, у кого есть желание, ребятки, пожалуйста. Эфир здоровья, тренировки каждый день провожу. Так что приглашаю всех. Приглашаю себе в эфиры. Ребят, кто тоже может тренируется самостоятельно, да, обмен опытом. Вот. Желающих заниматься приглашаю на тренировки, начинать тренироваться в эфире, задавать вопросы. Уже лето, уже надо приводить себя в порядок, да, чтобы было не стыдно летом съездить на море, да, на пляж. Вот, поэтому, ну, это так, заманиваю, да. Ребятки, очень много хороших комплексов, хороших упражнений, да, которые сам лично делаю. Самим лично проверены долго, да, очень длительным временем. Вот, это все в профиле выложено практически. Что не выложено, еще будет выложено. Вот, приглашаю всех тренироваться. А что не так с задним фоном, я не знаю. Видно плохо, да, меня, или слышно, или что? Напишите, пожалуйста, если не тяжело, напишите, пожалуйста, плохо видно или плохо слышно, я не пойму. Сзади дети, это стадион. Это стадион, я здесь тренируюсь, и если приходят ребята тренироваться, тренирую тоже ребят. Спасибо большое, спасибо. Вот. Это баскетбольная площадка и для мини-футбола. Вот, ребята, здесь тренируюсь. Да. Отсюда эфиры провожу. Привет, привет, спасибо за лайки, ребята. Приходите, эфир здоровья. Вот. О, Эджи, добрый вечер, брат, добрый вечер. Как у вас успехи? Что нового? Вот, я выскочил, да, с поезда, зашел домой, выпил кофе и на стадион. Нельзя пропускать, пропускать нельзя. Вот, размяться как минимум надо, поработать на груше, да, чтобы был результат. Спасибо. Чтобы был результат, пропускать нельзя. Не хочешь заниматься, пойди покидай мяч. Не хочешь кидать мяч, пойди походи. Не хочешь ходить, побеги. Короче, я прикалываюсь. Вот. Сегодня буду на мешке, поработаю, сколько сил хватит. Отработка ударов, нырки. Сегодня защиту отрабатываю, нырки буду делать и уклоны. Вот. Ну, такая тренировка, может быть, не самая жесткая, да. Ну, она как промежуточная, да, можно сказать. Но, да, это дома, Яха, дома. Ну, завтра, ребята, Эджи, завтра уже долгожданно, я уже собрался с силами, у меня все готово. Завтра будет силовая тренировка, то я вам обещал на той неделе, а сам уехал на велике кататься. Ну, наобещал, короче, да. Вот, завтра будет с гантелями тренировка. С гантелями, с резиной. Я планирую, ну, уже есть план, да, на упражнения, какие четко хочу сам проработать, вот. И завтра приглашаю где-то часов 6, а может раньше, но я выложу часа за 2, за 3 эфир. Будут классные упражнения там и с гантелями, то есть будут такие комплексы рабочие, да, которые эффект дают хороший. На завтра планирую эту силовую тренировку сделать. Ну, ребята, кто не сможет, кто сейчас праздники, да, кто там отдыхает, я оставлю видео в профиле. Бывает, что очень некачественный эфир
я ничего не могу сделать, у меня хороший пакет, там все. Ну, говорят, может, ноутбук надо, там какие-то усилители, эти роутеры, я не знаю, на улицу носить их. Вот. Может быть, со временем я сделаю. Ну, эфиры бывают очень плохого качества. Но я оставлю, если хороший эфир с хорошими упражнениями, я оставляю, потому что оно и мне надо тоже. Ну, и я для этого и делаю их, чтобы, да, людям были толковые упражнения какие-то. А у меня завтра будут суперсеты и для боксеров, и общие, да, ну, для общего развития упражнения. То есть, если я, ребята, говорю для боксеров, это не значит, что если вы не боксер или не хотите, сразу уходите. Нет. Просто есть разная технология, разная структура, да, упражнений. Когда упражнение делается, вот, и просто и меняется его сама структура, да, для боксеров одна техника нужна выполнение, для тех, кто хочет набрать вес, другая. То есть, ну, чтобы никто не пугался, если я там говорю, а вот там тренировка для боксеров. Она общая, она подходит, 80% упражнений подходят для всех. И они общеукрепляющие, и, да, для как общего развития, так и комплексного. Есть целенаправленные тренировки. Вот там целые плейлисты уже у меня. Ребята, кто смотрит, те знают, да, что там основы бокса, есть уже целый плейлист. Я не знаю, сколько там выпусков. Но если у вас нет времени, если вы бережете, цените свое время, вы можете с помощью этого плейлиста, да, обучиться. Что будет непонятно, я в эфире всегда. Ну, кроме воскресенья. Все говорят, что на хороший плейлист, да, и доступно. Бонжур. Bonjour, ça va? Ah, ça va bien. Ah, ça va tout. Вот. Поэтому, ну, по отзывам людей уже, да, говорю, что вроде бы доступно. Ребята, спасибо за лайки большое. Приходите тренироваться. Вот блог здоровья. Эфир здоровья. Поэтому, да, ну, всем говорю, что вот есть плейлист. Но если понятно, кому-то понятно, да, а кто, допустим, вообще никогда, может, не занимался боксом, но там с нуля все рассказано, с нуля. Кому непонятно, я в эфире. То есть у вас служба поддержки каждый день. Вот я здесь. Это не просто там выложил какие-то тренировки, да, и что это за кадр. Кто его знает? Это тренировки, ребята, десятилетиями, даже не год, не два. Это уже очень долгая практика. Вот. Поэтому рекламировать себя не буду. Заходите, там смотрите плейлисты, смотрите упражнения. Вот кому интересно, приходите, начинайте тренироваться, задавайте вопросы. Все очень просто. Все очень просто. Блок здоровья, бокс, бодибилдинг, кроссфит, комплексные упражнения, тренировки для всех. Вот, поэтому всех приглашаю. Спасибо большое, с Богом. Спасибо, тоже всего хорошего. Приходите, подписывайтесь, да, если интересно. Да, просто приходите. Приветствую. Всем привет. Ребятки, эфир здоровья, да. Тренировка сегодня бокс будет. Я сам тренируюсь и онлайн. Вот рассказываю, кому интересно. Провожу тренировки, ну как это возможно, да, с эфира провести. Вот таким образом проходит эфир. Сегодня работа на боксерском мешке будет. Вот, будет защита, бокс, перенос веса, ну, в смысле, уклоны, нырки. Отработка всех ударов, кому интересно, может быть, кто-то, да, обмен опытом, ребятки. Тоже приглашаю всех. Пожалуйста, кто дома занимается, приходите, потому что надо, чтобы... Вот, и я для этого создал канал и эфир веду, да, чтобы совместно, вот. Потому что приходит много людей, бывает сегодня там, ну, по-разному, да, бывает, что по 30, по 40 человек смотрит. Чтобы какую-то информацию полезную со спорта, по спорту, по питанию, да, вот, для этого эфир веду. Ну, и даю ту информацию, которую сам, да, знаю, которой сам владею, вот.
делюсь своими какими-то, да, упражнениями, результатами, комплексами. Вот, приглашаю всех ребят, кто хочет, еще не начал, может быть, начинающих, кто хочет начать тренироваться, не знает с чего. То есть у меня сейчас, я здесь, да, живу, у меня ближайший зал 70 километров, ко мне люди приходят, говорят, блин, ходили бы с удовольствием, так зала нету нигде, ну, приходу, как бы, по мере возможно, ну, как бы я имею в виду, что словарный, да, языковой барьер чуть-чуть присутствует, но ребята все равно приходят, тренируются, да, то, что я могу передать. Вот здесь заменил чуть-чуть, да, оборудовал спортзал вот на площадке, ребятки, на баскетбольной. Вот. Ну, а что, всю жизнь прозанимался спортом, точнее, еще не всю жизнь, планирую дальше заниматься. Вот. Поэтому спорт – это здоровье, да, если с умом заниматься. Вот, это молодость, это хорошее настроение, это энергия, да, поэтому я всех приглашаю, вот, веду эфиры, рекомендации, советы, ребята, пожалуйста, приходите. Приходите. Также точно для обмена опыта, кто дома тренируется. Вот, ребятки. Пожалуйста. Всех приглашаю. Сейчас буду начинать тренировку. Чуть-чуть размялся. Чуть-чуть размялся с помощью мяча. Да, сейчас нырки буду, ребята, делать. Это боксерское упражнение, да, которое вот предназначено для ухода от бокового удара, допустим, да, ну, либо же просто, да, для перемещения в боксе можно использовать, да, вот. Тоже делается с переносом веса, но кто не знает. То есть с одной ножки ты на другую переносишь вес, да, это, допустим, от удара ушел, сюда сместился, да, влево или вправо, смотря откуда, вот. Можно делать во фронтальной стойке, вот, новичкам во фронтальной стойке, то есть вот так, да. Становитесь, это должно быть как одно упражнение, вот вы упали и вышли, вот, раз, два, три. Ребята, кто не обязательно, опа, не обязательно, да, это может делать любой человек нырок, но на ножки хорошо, да, для общего развития. Вот раз. Ну, для боксера, вообще это упражнение боксеров, да, это вот ты ушел, раз. Это должно быть одним упражнением, ты вниз как будто бы проваливаешься туда, да, раз, раз, вот, раз. Туда падаешь вниз, как будто бы у тебя ноги подкосились, и ты упал, раз. Вот, это его правильная техника. Чтобы его делать эффективно, быстро, по правильной траектории, и учимся сначала во фронтальной стойке делать. А вообще оно применяется вот, раз, ушел, да, вот, либо же назад. Но учимся во фронтальной. Раз, два, три, четыре. Я делаю 50 раз, ну, по 25 на каждую сторону. Вот. Новичкам, ребята, кто начинает, минимум тоже по 15 раз можно на одну сторону сделать, раз, два там, да, потом на другую, вот так. Ну, я делаю сразу на две стороны, вес перенес, раз, сюда перенес, вот, таким образом, корпус чуть-чуть вперед. Раз. Спасибо за лайки, ребята. И как общеукрепляющее тоже, да, вполне возможно использовать его, то есть это ты приседаешь, да, вот делаешь такой проворот небольшой корпусом, вниз не надо падать, вот так крутить не нужно, это ты проваливаешься, вот у тебя ноги подкосились, раз, ну, в смысле вниз, раз, упал, да, и сразу вышел, раз, вот, раз, то есть, когда ты уходишь вниз, ты не должен себя контролировать. Вниз, когда ты уходишь, ты ноги не свои не контролируешь, они должны должен провалиться. Вот это правильно. Вот это правильно. Вот. И ты быстро его сделаешь. Вот.
Вот. Такое упражнение для боксеров обязательно. Вот. Пропускать его не надо, избегать тоже. Оно полезно для ног. Вот. Делается практически с полуприседом оно. Вот. Поэтому два раза в неделю по-любому отработка. Хотя бы, да, по 50, по 40 раз. Это не тяжело, это полезно. Потому что ноги должны быть активно, да, загружаться каждую тренировку любыми упражнениями, разницы нет. Ну, если не штанга, там 200 килограмм, да, загружать для бокса. Я имею в виду игровые виды спорта, да, приседания там и так далее, челночный бег, бег на носочках, бег трусой и так далее. Вот сейчас буду делать уклоны, это тоже боксерское упражнение, да, это с линии атаки ты уходишь, вот когда прямой идет, раз, ты уходишь, вот рука сюда улетает. Раз. Тоже делаю его с фронтальной стойки. Когда его делаете, обзор должен быть, обзор не закрывайтесь. То есть вы уходите, обзор вот здесь вот. Вот вы сюда смотрите. Тоже 50 раз. Раз. Вес перекидывается на переднюю ногу. Раз в случае чего, что с нее можно было сделать разворот, циркуль, либо же смещение и начать работать, да. То есть, ну, для начала, кто начинающий, ребята, смысл развернуть корпус и перекинуть вес на переднюю ногу. Вот. Раз. Да. Можно делать, ну, отрабатываем с фронтальной, да. Вот, но можно делать, понятно же, и в боевой. То есть, если вы правша и уходите в правую сторону, то вам тогда надо будет переместиться, сделать смещение, стать правостороннюю стойку. Но для новичков это сильно тяжело, поэтому просто отрабатываем уклоны, да, кто хочет. Просто для себя в общем. Вот. Уклон, ты уходишь с линии атаки, в основном это от прямого, да. Вот. Вес на переднюю ногу. Вес на переднюю ногу, ребят. Вот это уклоны. Обязательно привыкайте, чтобы обзор у вас был. Вы прикрываете челюсть, да, вы уходите от удара и прикрываете челюсть, но обзор у вас остается. Они нужны для ухода с линии атаки, да. Вот, рука сюда пошла, ты уже тут начинаешь работать, да. Либо же сюда уходишь. То есть это уклон для того, чтобы уйти с линии атаки. Раз. От прямого конкретно. Рука летит, раз. Там уже развернулся. Вот. Ушел, раз. Тут уже либо же развернулся и работаешь. Раз. Привет, хорошо. Сегодня тренировка тоже бокс. Привет. Делаю уклоны, нырки. Отработка всех ударов будет и на мешке, на боксерском поработаю. Все хорошо, спасибо. Как у вас дела? Тоже должно делаться как одно движение. Раз. Все, у тебя вес уже на передней ноге. Раз. Уже здесь. Раз. Раз.
Вот. Это очень, это отрабатываем технику, ребята, да, кто смотрит, кто только начинает. Вот, не смотрите на меня, быстро не надо делать, ну, потому что я не знаю, кто смотрит. Вот, эфир для всех, да, эфир здоровья. Вот, ребята, сначала технику отработайте, вес у вас должен отсюда перейти сюда, вот, отсюда сюда. Класс. Также точно, когда вы уходите, вот, в правую сторону, то же самое, раз, резко. Вес полностью перекинуть сюда, чтобы отсюда можно было начать работать. Раз. Или же просто ты ушел, да, и отошел, и, ну, в общем, это упражнение защиты больше. Не, почему? Я бодибилдинг тоже. У меня же там целые комплексы в блоге моем. Не-не-не, очень много информации. Вот бодибилдинг, кроссфит, легкая атлетика, бег. Что тебя интересует, спрашивают? Ты гиревым, по-моему, спортом занимаешься. Я когда-то занимался немножко, но я не профессионально и недолго. Я делал обычное упражнение, да, с гирей. Кидал и ловил, вот это обычно. Ну и на плечи, там, на удар. Ну, я сильно не люблю тяжелый вес, потому что у меня совершенно другое. Ну, ты же боксом занимаешься, понимаешь, да? Вообще, конечно, у меня там куча, ты зайди посмотри, у меня там и гантели, и резина борцовская, я и борьбой занимался, да, в свое время я вольной борьбой около 2 лет занимался, у меня много там упражнений с борьбы, я их адаптировал под ударку. Конечно, ты что, у меня там куча упражнений. Так что заходи, читай, смотри. Вот. Много всего есть. Заходи, попересматривай. Там упражнения для удара есть, упражнения на реакцию тоже. Ты знаешь, что удар, да, и вся техника, она в основном классическая. Ну, одно и то же, да, классика, по другого бокса нет. Перенос веса, да, разворот туловища, все одинаково. А там уже от человека зависит от антропометрии, да, от физических данных. Человек сам под себя, ну, ты должен понимать, что смысл удара, он у тебя вышел с ножки, да, пошел дальше, вот, корпус, потом уже рука. Ты должен это просто понимать, а как уже тебе это применять, да, в соревнованиях, в спаррингах, в практике, уже ты должен от своих физических данных отталкиваться, потому что кто-то так бьет, кто-то так не бьет, кто-то бьет, ну, то есть уже человек сам под себя, когда имеет опыт, он уже сам под себя подстраивает, то есть технику, да, а база, она одна и та же, другого ничего нет. Вот, другого ничего нет, база одинаковая. Ребята, кто желает вот, начать, не понял я тебя, что в печень, поднимаю делопацаты, бью в печень, я понял. Кто желает, приходить.
Я ездил на смешанные, я был на соревнованиях по фрифайту. Спасибо большое. Хорошего вечера тоже, ребята. Приходите тренироваться. Вот, спасибо большое, приятно. Спасибо, ребят. Спасибо. Ребята, это Бельгия. Это Бельгия. Тренируюсь в Бельгии. С Бельгии эфир. Спасибо за лайк. Вот. Ну, площадка, да, баскетбольная. Вот. Баскетбольная площадка. Вот, адаптирована под футбол, под мини-футбол. Да, я здесь провожу тренировки. Когда приходят ребята, есть желание, тоже тренирую. Вот. Ну, для этого ж вот чудо техники, да, этот YouTube. Вот. Ну, это у меня блог молодой, 3 месяца только, да, я только начал заниматься. Давно планировал, только начал. Поэтому, если интересно, заходите, смотрите мои комплексы. Спасибо большое за лайки, ребят. Заходите, смотрите комплексы, тренировки, очень много информации. Да, даю своей, которую я уже сам проверил давным-давно, куча практик и всего остального. Если интересно, подписывайтесь. С удовольствием буду, да, консультировать по своим тренировкам, по своим комплексам. Всегда в эфире стараюсь быть, кроме воскресенья. Вот. Так что всем отменного здоровья желаю. Вот, эфир здоровья. Уклон от прямого джеба, но удар крюком. Ты хочешь сделать удар крюком, он делается сразу, вот ты идешь. Ты сюда уходишь и сразу делаешь удар. Вот ты сюда за руку закидываешь. Ну, это очень серьезный, ну, это надо поймать. Понимаешь, тебе надо в один момент, когда соперник кидает джеб, тебе надо в этот момент скинуть туда крюк. Это очень тяжело. Не, ну, как бы профессионалы, это для профессионалов обычная обыденность вообще. Но профессионала навряд ли. Ну, это очень такой тяжелый удар. Бонжур. Очень тяжелый удар, да. И ну, вообще он точно так же, он с уклона бьется. Вот, ты в уклон сюда уходишь. Вот. Уходишь в уклон, сюда смещаешься. Получается, за руку. Рука сюда уходит, ты через руку сюда закидываешь. Вот. Это как кросс, да, он как кросс. Я не знаю вот этих терминов. Ну, я обычно его называю, да, хук. Вот, хук или же длинный прямой. Вот. Можно так. Но это надо практика, это очень надо практики. Я сам его, может, пару раз у меня получилось за все время. Ну, я особо его не использую, да, потому что это такой серьезный удар. И его, ну, если ты боксируешь с профессионалом, ну, это очень тяжело сделать, потому что удар идет, да, жеп, он закрыт. Ну, вот. Ну, то есть это надо так сильно попасть, да, пройти сильно, ну, чтобы ты хорошо вложился, чтобы у тебя пошла хорошая туда инерция, сила, да, тогда можно потрясти. А так, ну, вот. Не, использовать надо. Это нормально, просто не надо перегружаться и обязательно разминки. У меня есть там упражнения, я, ну, если плейлисты, я каждую тренировку делаю разминка. Есть такие упражнения, да? Вот. Для проработки плечевого пояса и суставов конкретно. Это очень надо хорошо разминать. Зайди. Да ты вчера вроде писал мне, что икроножная мышца. Я помню, мы вчера разговаривали. Зайдите, у меня очень важно внимание уделять разминке. Разминка. У меня есть практически там в каждом видео. Не, ну поймал, конечно поймал. Но это у новичка, это бывает, когда был больше опытный человек. Ну, вообще, конечно, это проходит, это, ну, обыденный удар обычный. Ты ушел и в процессе, да, уклона попал отсюда, руку закинул. Вот. А у меня там очень грамотная есть разминка, которую я делаю около 15 минут, да, практически под каждым видео. Вы найдете главы, и в главах там будет написано разминка. И вот просмотрите разминку, там хорошие есть упражнения, да, для локтевых суставов.
Вот, для плечевого пояса. То есть и всем я рекомендую, потому что молодежь особенно, да, пришли, лапы схватили и сразу бить лапы. Разминка. Это как машина зимой, вы машину прогреваете, она нагреться должна. То же самое, любой вид спорта, вообще без разницы, что угодно, на велике даже собираетесь ехать 10 километров, надо размяться. Вот, ну, это все равно, что вы машину зимой заведете без прогрева и поедете. Что с мотором случится, там, да, с суставами, со всем. Вот то же самое, логика та же самая. Поэтому рекомендую всем вот разминку делать обязательно. Обязательно разминка. Ребята, обязательно спасибо за лайки. Вот, у меня есть очень много, и вы, когда начнете листать, вы увидите, сколько я разминку делаю. Вот это тоже разминка сейчас, баскетбол, потому что будут травмы, может быть, могут быть супермощные руки, локти, но ты все равно разминку не сделал, тебя не, как, тебе в руки бьют, да, это не природно, ну, противоприродно, да, то есть и организм реагирует, там, лопаются всякие, там, ну, это, да, медицина, надо вникать. Но смысл в том, что по-любому надо разминка, все, никаких других вариантов нет. Разминка, размяться, особенно бокс, потому что работа на ногах, много резких движений делаешь корпусом, да, вот. Где-то ручки тоже разминать. Спасибо, ну я вот типа что тренирую, ну не типа, я и тренирую. Спасибо большое, очень приятно слышать это. Спасибо большое, я стараюсь, вроде бы доступно объясняю, да, вот. Ну у меня и желание есть большое, потому что очень много опыта. Вот, и я, да, с какой-то пользой веду эти эфиры. Вот у меня такая цель, чтобы кому-то передать, да, чтобы пригодилось, потому что, ребята, очень правильно. Пожалуйста, приходите на тренировки, ребята, очень, очень важно, да, все упражнения это вам. Нет, друг, это бокс. Я, ну, в смысле, гантели я занимаюсь тоже силовые, но когда-то, да, ну, в молодости. Да, был и бодибилдинг, было, да, ты заметил, было, да. Сейчас бокс выбрал, оставил, что уже 40 лет, уже занимаюсь целенаправленно. Но очень много комплексов, да, связаны и гири, и резина, и эспандеры. То есть я практикую бодибилдинг, у меня смешанный, подстроенный, да, под бокс. Есть отдельно упражнение и гиря, и штанга. Я сейчас вот атака договорю. Извини, пожалуйста, одну секунду. Вот, и обязательно все упражнения надо делать правильно, дышать правильно, да, порядок выполнения правильно. То есть пересмотри, пожалуйста, я специально эти видео записывал, ну, для того, чтобы человек, если он не знает, да, он мог получить информацию какую-то полезную. Вот, это атака, это для тебя разминка и правильность выполнения упражнений, да, тоже бить надо научиться правильно, вес переносить. Потому что люди приходят, начинают груши бить, ломают руки себе, кости. Все надо делать с умом, потому что потом здоровье, оно восстанавливается долго. Вот. Дима, есть упражнения, я делаю со штангой, вот, и делаю с гирями тоже. Но я рекомендую для бокса я рекомендую и то, да. То есть сильно не загружаем, штангой делаем основное упражнение, изолированное, да, выброс штанги, допустим, вот, на удар, да. Повыбрасывали штангу, там 2-3 подхода сделали и переключились на гантели, потому что гантеля, оно идет уже не изолировано, да, на каждую ручку. То есть для лучшей работы у меня есть видео, да, как проработать ударку, я делаю там вот гантелями. У меня есть тоже это видео в профиле. Вот. У меня все в основном упражнения, они заточены вот под боксерскую технику, да, я их скомпонировал, у меня свои программы, свои комплексы, уже которые, да, я практикую много лет. Вот. Да, ребята, сейчас отработка ударов тоже во фронтальной стойке, да. Вот, я делаю по 100 ударов, отрабатываю прямые, длинный боковой, вот, хук. Поэтому вот, всем настоятельно рекомендую, да, отрабатывать, потому что это техника, вот, это разминка, прогреваете ручки, прогреваете плечики, да, поворот корпуса, вот, пожалуйста. Я могу вообще их не делать, да, у меня он на автомате, ну, я делаю, вот, и новичкам, вам, ребята, поэтому и советую, что это техника, без нее ничего не будет. Вот, встали, раз, погнали, 100 раз сделали,
на каждый удар, на каждый, на прямой, на боковой, не ленитесь. Потому что когда надо будет выстрелить, да, сработаешь на автомате и все. Вот. Можно с 50, да, повторений на каждую руку по 25. Вот, можно, ну, я 100 делаю, мне нормально, достаточно. Спасибо за лайки, ребят. Вот. Тоже в разном темпе делаю, не ленюсь. Брат, у меня много, но сейчас, ну, нравится Димка Бивол, да, Вася Ломаченко, Мэнни Пакьяо, Теофимо Лопес. У меня нету, знаешь, конкретно вот, ну, у каждого, спасибо, ребята, за лайки, да, у каждого, у ребят своя техника классная, индивидуальная, знаешь, ну, ты же если тренируешься, ты же должен знать, да, что в боксе еще и, да, данные, ну, как от природы кому-то что-то дано, лучше реакция, кому-то, да, каждый развивает, вот, поэтому очень много, Артур Бетербиев тот же самый, тоже хороший боксер, Саша Усик, тоже, у каждого своя. Гарсия, Райан Гарсия, сейчас, да, Танк Дэвис, там много молодых сейчас пошло, да, но Райан Гарсия, он чуть-чуть, да, такой импульсивный, ну, вот, ну, кто его знает, как оно, по-разному бывает в жизни, посмотрим, как оно будет. Вот, поэтому не ленимся, стали, да, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, да, поработали, чуть-чуть ускорились, вот. Дима, это Бельгия, стрим с Бельгии, или ты, если откуда я с Украины. Вот, и пошли, перед зеркалом стали, да, у меня эфир, я себя вижу, вот. Кто дома стали и пошли, поработали. Вот. Поперекидывали вес, поворачивали корпус. Вот. Не ленимся, работаем. Вот. Ну, Федя и трудяга еще, он же и качался, и боролся, и боксировал. Просто человек заработал себе имя, да, ну, своим трудом, вот. Ну, хотя что, у него реакция тоже хорошая, плюха хорошая у Феди, удар и реакция отличная. Вот, я же говорю, да, я как раз... Да, приходите, конечно, я каждый день почти в эфире. Вы можете изучать видео, да, мои. Пришли, я в эфире, вопросы подготовили мне. Это непонятно, это понятно, как это лучше делать, как это я для этого эфир специально веду, да, вот, ну, это такое-то для этого сделано, вот. Так что, пожалуйста, вот, ребята, и следующий, да, я делаю, вот, длинные боковые, я их называю, кто там кроссами называет, там еще как-то, я не знаю, я его вот так бью, как прямой, вот, и в конце ручка заворачивается. Тоже 100 раз делаем. Это такой хитрый удар, да, он туда за руку залетает. Вот если человек в блоке стоит, ты ему туда вот за воротник забрасываешь, раз туда, раз, сверху можно чуть-чуть. Я его называю длинный боковой, я не знаю, как там. Меня первые мои тренера, куда я ходил, это еще Советский Союз, наверное, еще я начал. А, не, уже не было, извините, не. Еще не было, но я имею в виду школа, да, советская. Там вот бился удар, улетит рука, и в конце она закручивалась. Вот. Прямо кулачок сжался. Пирог. Вот. Все. Сейчас много разных теорий, там, кроссы. Вот. Еще там я уже, да, я даже не запоминаю, но мне не надо. Я знаю то, что работает, я это делаю. Вот. Тоже у меня видео есть. Атака, это для вас, да, если хотите, видео есть для вот полностью, как удары делать, как проворот корпуса, вот, полностью перенос веса я даю, ребята говорят, что все доступно, понятно, да, кто смотрит, вот, поэтому приходите, для этого блог, наконец-то, да, вот, люди начинают приходить, это хорошо уже, потому что
Да, уже очень много видео. Вот. Они для этого специально сделаны, да, поэтому, чтобы процесс пошел. Вот. Смысл того, что я здесь тоже, да, вот, чтобы отвечать на вопросы, я сдал информацию. Я понимаю, Дима, я занимаюсь, честно вам скажу, у меня это тоже, работал, понятно же. Сейчас такое есть время у меня, я тренируюсь, потому что я по спорту планирую, да, ехать, вот, по боксу, там, может, будут варианты какие-то. Ну, смысл в том, что я сейчас полностью занимаюсь, да, вот это ютубом и спортом. Но я занимался, у меня были тренировки, вы имеете в виду, что именно бокс или просто какие-то комплексные, может быть, тренировки. Я делал комплексные тренировки. Я, когда тяжело было, тоже тяжелые работы, да, физически, я занимался эспандером, резиной, у меня есть специальные упражнения. Ну, я брал паузу. Не, бывало даже такое, что приходил, делал тренировку, да, и потом уже отдыхал. То есть, если оставались силы еще. Надо рассчитать, надо посмотреть, как ты загружаешься, какие дни есть свободные. То есть надо грамотно подойти. Ну, я вам скажу так, что 2 тренировки 40-минутных, 2 40-минутных тренировки в неделю, это нормально будет. Ну, я не думаю, что... Да, потому что человеческий организм на самом деле очень мощная штука, и мозг наш, и организм, мы даже не знаем об этом. То есть... Можно целенаправленные, да, сделать тренировки какие-то, допустим, если вы хотите там боксом заниматься, да, можно составить какой-то небольшой план, допустим, вот, конкретно, да, пришел там первая разминка, второе перенос веса, там отработка прямого. Не нога. Да не, локтями нельзя, это запрещенный удар. Можно просто разработать план определенный, да, его придерживаться, допустим, выше воскресенья, суббота или пятница, крайний, да, рабочий день. Вот можно одну тренировку делать на следующий день, такую эффективную, да, и в течение недели вставлять еще одну. 2 тренировки, смотря какие цели, да. Если так, для себя, для поддержания, то 2 тренировки достаточно будет. Вот, можно грамотно их расписать, да. Грамотно расписать их, да, сделать, чтобы эффективно было, да, подобрать упражнения. Вот. И каждую неделю, я, допустим, когда, да, вот тоже такая подобная ситуация была, я делал, то есть одну неделю я делаю 2-3 тренировки, одни упражнения, на следующую неделю другие, потом чередую, или же по 2 недели, или недели меняю. То есть, понятно, что если вы эти вопросы задаете, вы не сталкивались, да, возможно, с этим. Но можете в 2 словах. Спасибо. Можете, Дима, и мне не тяжело. Если в 2 словах напишите свой примерно режим, да, примерно режим и какие цели у вас, да, что вы хотите. У меня будет время, я вам отвечу. Там почта, по-моему, есть в профиле. Вы напишите, что вы хотите достичь, да, или для чего. И какой у вас режим, примерно плюс-минус. И я вам сделаю какой-то такой мини-план. Да, накидаю хотя бы, а вы уже сами там... Спасибо за лайки. А вы уже сами посмотрите. Я для этого сделал блог, да, чтобы передать какую-то полезную информацию людям, научить тренироваться, кто не знает как, да. Вот. Поэтому вам тоже, да, всего хорошего. Приходите, задавайте вопросы. Вот. Вот, с удовольствием отвечу. Ребятки, и дальше. Спасибо за лайки, ребят. И дальше сейчас тоже хуки, корпус, апперкот, и буду на груши работать. Спасибо за лайки, ребята, большое. Вот, теперь хуки делаем тоже со фронтальной стойки. Спасибо за лайки, ребята, большое, спасибо. Приходите на тренировки, да, задавайте вопросы, для этого эфир сделан
Я специально это делаю, тренируюсь, читаю, отвечаю. Вот. Чтобы передать, научить, кто не умеет. Вот. Так что, пожалуйста. Ну, если прям уже зажал и не можешь пробить, если вот так стоит, ну, вообще, если ты зажал в углу и уже он понимаешь, что ты или ты, да, что ты выиграешь, но обычно эти заканчивают собой, я не знаю, как. Просто не хватает сил, да, ничего сделать. Ну, значит, надо вытягивать, работать нормально, а не бить там в углу. Ты ж можешь тоже потратить очень. Есть очень грамотно боксеры делают, да, становятся, они понимают, что ты его не нанесешь ему серьезных. Добрый вечер. Что ты не нанесешь ему серьезных никаких повреждений. Он тебя сам может заманить, стать, да, там, туловищем поработать, поделать уклоны. Да, нырки, ты помахаешь руками в 30 секунд. И потом он тебя просто забьет, и все равно, что у тебя сил не будет даже уйти. То есть тут надо по ситуации тоже смотреть. Ну, а зачем тебе? Зачем? Ну, для меня лично бокс это, наоборот, спорт, да, джентльменский. Я, допустим, локтями, коленями бить, мне это не надо. Я даже не думаю, как это можно применить. Вот, есть техника, да, кто лучше, у кого лучше физическая ОФП, у кого лучше техника. Это соревнования, для этого люди выходят, чтобы показать, да, на что они способны, что они умеют. Вот. Поэтому я никогда об этом вопросах не задумывался, да, как там. В основном, кто в угол заходит? Человек, который уже, или уже у него нет уже шансов, да, он проигрывает. По рукопашке я не знаю, я тебе не могу сказать, я не знаю, какие там правила. Вот. Ну, в смешанных можно локтями ж бить, смешанных бьют. Вот. Тоже ж удар локтем идет, да, коленом тоже можно бить. Я, честно, я не вникаю, оно мне не нужно. Не то, что неинтересно, наоборот, интересно. Я же тебе говорю, что я ездил на чемпионат еще по микс-файту, да. Вот, у меня есть, даже я поучаствовал. Ну, в смысле в том, что я не вникаю, да, вот эти нюансы, которые связаны с ударами коленями, там, локтями, где их можно бить, где нельзя, я их особо не применяю. О, спасибо, Саш, привет тоже, хорошего вечера. Спасибо, вчера ходил, рассказывал, что не будет, но зарядился все равно. Зарядился, потому что тепло на улице, классно. Спасибо, Саш, большое, что заглянул. Вот, и вот и ребята поприходили, там и по тренировкам куча вопросов, так что хорошо, что вышел. Отрабатываю удары, упражнения с мячом, нырки, уклоны поделал, сейчас грушу поделаю. Привет, привет, всем хорошего вечера, ребята. Я сейчас грушу поделаю, вот такой план. Теперь, ребята, удары по корпусу.
Это отработка, ребята, идет отработка ударов, да. Вот. Кто начинает только, надо делать медленно. Вот, вес пошел, раз, и ручка. Вот по той же траектории сюда вернулась. А? Tu fais pour moi, je fais le sport. Ah, tu fais, non? Après, je fais le sport. Ah, c'est... Ага. Oui, да, oui. Regarde, ici. Вот так, чик. Oui? Да. Вот, ребят, девочки пришли, хотят в бадминтон поиграть. Говорят, хватит руками махать. Говорят, хватит руками махать, давай этот. Как он называется? Бадминтон с нами играй. Ходишь там руками машешь. Oui. Non, c'est non. Non, ok. C'est l'événement, c'est boxing, c'est l'événement. Non, vêtement. Вот, уже девочки, девочки уже перчатки одели, сейчас грушу повешу. Вот. Глянь, Сань, девчата грушу мусолят. Конечно, есть растяжка стоп, ты пропустил, тебя не было. Растяжка стоп есть там на видео, вот это, блин, короче, ну там у меня же главы везде есть, там растяжка стоп называется, раз. Потом в разминке, ну ты обычно позже приходишь, в разминке там есть упражнения для ног у меня. Есть, конечно, полно. Прыжки разные, там наклоны, развороты, есть, конечно. Вот. Есть, Саш, полно. Не стали тренеры в защите подбородка. Ну, конечно, вообще это ты должен... Да, это у меня, это ж те же самые все. Помнишь, что ко мне приходит играть девочка маленькая? Да, там у меня по главам, Саша, расписано, я специально главы делаю, название. Там растяжка стоп. Обычную включи любую разминку, где разминка. Любое видео. И там в разминке есть наклоны всякие, растяжки. Вот. Да ты, наверное, это, может, даже все знаешь, но прыжки посмотри, где прыжки есть. Вот. Кстати, у меня к тебе серьезный разговор. Я знаю, что тебе надо сделать, чтобы чуть-чуть улучшить давление твое. Прикинь, вспомнил. Вчера договорили, и я пошел своими делами заниматься, а меня осенило, короче. Je parle pour ma chose. Je fais. Je ne compris. Je n'ai pas. С чипсами засыпали всю площадку. Вот. Саша, для тебя информация, брат. Ты мне вчера сказал, что у тебя тренировки в 5:30 утра. Я тебе настоятельно рекомендую потихоньку перенести их на вечернее время. Это очень может серьезно влиять уже в возраст, когда вот эта утренняя тренировка, особенно если ты серьезно загружаешься, это очень может серьезно сказываться, да, на давлении, на работе сердца. То есть, утром надо делать щадящую вообще в основном. То есть, а есть даже такие рекомендации, да, уже с возрастом, если то
вообще рекомендуют только вечером тренироваться. То есть, ну, ты мне вчера сказал 5:30 утра. И мы доделали эфир, ну, это там мы общались, да, я что-то пошел, и мне вот эта мысль пришла, ну, по крайней мере, ты можешь попробовать просто, да, изменить свое время, ну, не, ну, понятно, Эджи, ну, я не знаю, сколько тебе лет, Саша такого, как я, возраста, я просто сейчас рассказываю, да, за возрастных боксеров и борцов, ну, вообще, кто, да, вот, потому что есть разные мнения, да, я тоже утром, так оно не... Есть разные мнения, вот, понимаешь, да, вдвоем напали на меня, хоп, все, уклоны пошли, нырочки, уклоны, нырочки. Все, я не смог уйти. Я не смог, короче, от них уйти. Они меня залупашили, короче. Вот. Я тебе серьезно говорю, ты попробуй. Ну, понимаешь, потому что это очень может серьезно влиять. И ты просто опытным путем, да, вот может какое-то время года на это влиять. Вот весна, когда вот это гормональное, да, авитаминозы. Может быть, тебе нельзя именно делать... Я все проверяю. Вот, да, у меня какая-то версия есть, вариант. Я начинаю экспериментировать. Ну, не то, что экспериментировать там с опасностями какими-то. Я имею в виду последовательность, да, смотрю время, меняю. То есть, ну, я думаю, вот потому что ты мне вчера сказал за 5:30, да, не зря. Потому что ты мне вчера сказал, и мне это запомнилось. Нет, так ты не... Ну вот смотри, я сейчас до 8 занимаюсь, и где-то я в 12 засыпаю. Ты занимайся не в 8 вечера, занимайся в 5. С 5 начни и до 7. Ну, ты попробуй, да, я тебе как рекомендацию, ты попробуй. Потому что у меня есть да, предчувствие, да, и чуйка, что это может из-за этого быть. Ну, серьезно, потому что я это знаю. Не то, что глобально, да, возьми и завтра все уже перестань. Просто уменьши нагрузку. Не, уменьши просто нагрузку, уменьши, да, сделай утром, допустим, разминку, да, утром оставь разминку, просто размялся, ту же 8 покрутил, да, допустим, поделал какие-то легкие, да, километр пробежался. А вечером делай основную на следующий день, или позже в этот день вечером. То есть сразу не надо так, ага, все, Влад сказал, я утром не тренируюсь, буду вечером. Просто меньше дай нагрузку с утра, вообще самую легкую, обычно суставы разогрей, да, плечевой пояс, поясницу, 8 покрути, все, и вечером тренируйся. И вот так потихоньку поменяй и посмотри на свое состояние. Ну, это мои рекомендации, я тебе, ну, как бы, да, настоятельно это предлагаю сделать, советую. Потому что есть предчувствие, что это поможет тебе, да, избавиться от вот этого давления и всего остального. Потому что с утра организм, да, он после отдыха, ну, есть мнения разные врачей и всего остального. Ребята, вам по 15 лет. Это для взрослых дядек сейчас информация. Я когда в вашем возрасте был, я ходил на 3 тренировки, между первой и второй заезжал еще к девушке. Первая тренировка, а у девушки полдня, потом вторая и третья, я еще мог пробежаться. Так что вы там да, это информация для взрослых дядек. Что, Эдди, развеселил тебя? Да, так такое было в натуре. Так, а ну, что ж... Вот меня мечом кидают. Уже, что, знаешь, что к кенту, короче, относятся. Малышня. Да, Эдди, ну, так, конечно, так и было, брат. Ты ж видишь, что меня колпашет до сих пор, я не останавливаюсь. Вот. Слава Господу Богу за это.
Вот. Так что, ребятки, да, со спортом аккуратно, тоже молодежь. Вы меня не слушаете, там, да, не надо на это равняться. Вот, спортом надо начинать заниматься с молодости, тоже правильно. Не-не, все одно. Вот, надо начинать заниматься правильно, с молодости. Вот, поэтому вы нас слушаете, да, и делайте свои выводы, потому что потом, да, со временем начинаются проблемы, а проблемы со здоровьем, они не нужны никому совершенно, поэтому вот, воспринимайте информацию, вот, по поводу тренировок, по поводу упражнений, все надо делать грамотно, надо делать лучше не получается, сегодня не делай, потренируй технику, а завтра сделай уже правильно, чем сразу делать неправильно, дышать неправильно. То есть я за то, чтобы изначально обучиться. Вот. Сейчас грушу повешу, хочу поработать на груше. Поэтому, Саш, я тебе советую, ты там смотри сам, как у тебя получается. Да, брат, ну. Ой! Конечно, Олег, это Oh, c'est dur! много Attends. много сейчас. Attends, je dois. Да, я сам по себе. Не то, что я не умею, я уже Hop. Я думаю, это вообще не стоит. Спортсмен, да, спортсмен. О. Vas-y, fais. Allez, regarde, regarde. Так, девочки тренируются. О! Я понял сейчас, ребята, извините. Я понял, нету звука, сейчас будет. Вот. Я вам предлагаю вообще избегать этих ситуаций, Дима. Это не нужно, ну, нормально. Мне это не нужно, допустим. Зачем, если ты умеешь, если ты спортсмен, да, если ты занимаешься спортом, нормальный спортсмен, человек, занимающийся спортом, он эту ситуацию или избежит, или вообще не окажется, или избежит. Ну, какой смысл кому-то что-то на улице доказывать? Вот, я придерживаюсь такого мнения, что если уже какой-то такой конфликт, да, у мужиков там, ну, что никак не можешь дойти до общего какого-то этого, ну, пойди перчатки одень, капы, шлемы, пойди в зал, да, возьми двух людей с каждой стороны, да, как очевидцев, и пойди выясни. А вот это на улице, я разворачиваюсь и ухожу, но смысл какой? Нету смысла, понимаешь, потом этот же человек тебе скажет, да, там, вставляй мне зубы или еще что-то, если ты что-то сделаешь. Нету. Я очень противник этого, я ухожу от этих конфликтов. Что? Вот, поэтому я... Ну, так видишь, так это ты зато свой вопрос решил. Ты ему просто надо было, знаешь, как сказать? Надо было, знаешь, как сказать, что в следующий раз, если ты отцу скажешь, да, то это обязательное будет действие, да, ну, как бы, а что тебе остается? Слушать вот это, как он говорит, ну, ты просто ему на следующий раз скажи, если ты еще раз такую, да,
Avec comment? Да, так это, да, не, сетмон, сетма. Да, они тут дубасят, там грушу ходят. Ребята, поэтому... Je sais pas А что со звуком, не слышно, да, или что? Non, c'est pour toi, non. Non. C'est moi, je fais la boxe sac, je fais c'est pour moi. C'est bon. Est-ce que А, хорошо, спасибо, ребят. Да не, ну и хорошо, что пишете, что звука нету, да, зря там что-то рассказываю, может что-то важное где-то пролетит. Вот. Да, груша, Дима, 25 килограмм у меня. Тут тоже, я ее несу с дома. У меня, ну, здесь 300 метров, да, еще дом. У меня еще тренировка до. А, ну правильно. Не, ну конечно, а тебе, ну зачем это? Достоинство и честь надо, да, прежде всего. Вот. Я ее несу сюда, грушу, да, у меня идет уже нагрузка. Вот, 25 килограмм, 2 сумки с перчатками, со всеми этими бинтами, со всякими шлемами, с лапами, с перчатками. Вот, и назад несу. Так что у меня перед тренировкой, да. Ah, pour toi, non. C'est pour moi. Non. Хотя тоже стоят, руки мотают девочки. Тоже хотят, чтобы руки мотали. Вообще прикол. Вот. Им интересно, малым, короче. У меня тут куча всякой, куча всего. C'est pour mettre le téléphone. Oui, c'est pour téléphone. Pour téléphone. Да. Attends, ils ont bien. Поэтому... А у меня есть, Саша. Да, понятно, ну, пробовал, конечно, но это, знаешь, лишний раз трошки отдохнуть, короче. Ну, я шучу. Ну, в принципе, да, пару минут погулять, пока мотаешь, типа. Есть у меня, вот. Вот. Regarde. Я на... Ну. Я себе на левую руку делаю, потому что там у меня и переломы были. Одеваю обычный бинт, мотаю, да, и сверху тот одеваю. Да, я все выношу с собой. Ну, когда, ну, потому что мало бывает, пацаны ж приходят тоже. Не, это не перчатки, не. Это бинты. Это бинты обычные. C'est quoi ça? Хо-хо-хо. Класс. Вот у меня боксер пришел. Самый главный боксер. Вот. Понятно? Так что у кого какие вопросы? Вот. Не, я ничего не показываю. Я еще здесь, кстати, Дима, я вот только собираюсь. Ну, прямо именно в Бельгии я не был ни в одном клубе, да, скажу так. Тренируюсь сам сейчас самостоятельно. Вот, сейчас на следующей неделе поеду, но не в Бельгию. Да, ну, вроде нормально, обычные люди, как и везде. Кто его знает? Не знаю, ничего тебе не могу сказать. Вот. Прям так, чтобы какие-то особые... Bien. Какие-то особые какие-то там черты или еще что-то такого. Ну, нормально. Regarde. Ух ты! Ah. Супер. Нет, это вот, смотри. Это обычная, это, как Саша писал, это быстрая перчатка, да, типа. Спасибо за лайки, ребят. Быстрые бинты одел. Вот. Одел, обмотал.
Я себе фиксирую хорошо левую, потому что у меня там переломы были. Да не, ничего страшного, обычный бинт. Да кто его знает. Спасибо. Вот, сейчас солю. Солю. Раунд 1. Солю. А. Ребята, пишите, я там в перерывах буду приходить отвечать. Сейчас первый раунд без перчаток. Груша болтается, что этот. Чуть-чуть отцепилась, но неудобно все равно держится. Нету нормального, чтобы зафиксировать. Вот такие дела. Coucou. Set live. YouTube. Set live. YouTube. Ah, live sur YouTube. Venez. Вот, тоже спортсмены пришли, глянь, со стаканами. Спортсмены, смотри. Спортсмены. Пиво, папироса, спорт. Да, я шучу. Ну, ребята отдыхают, гуляют. Променад. C'est променад. J'ai fait la sport, garçon, la promenade. Ну, ага. А, не, ребят. А. Vas-y, faut que ça mouche, ça mouche. Hein, tu viens de faire ça commence. Les cons, ils sont en live sur YouTube. Ils sont sur YouTube, moi, si vous voulez. Les cons, ils sont en live. Ouais, t'as la cool. J'ai dit qu'on se promenait. Вот.
Да не, с кем махаться, ты что, прикалываешься, с кем... Знаешь, что они делают. То и все. Они ж так потолкают грушу, не бьют, а толкают. А тут же ж праздники тоже начались уже. Привет, ребята. Уже ж праздники начались тоже здесь. Сейчас же ж Пасха совпадает. В Европе тоже воскресенье. You boxing red. Après. Вот, так что такие тренировки сегодня. Уже вон, пацаны уже отдыхают. Уже пятница. Это боксерки. Саша, боксерки. Вот. Boxing you. А? Boxing Ага. dans la gueule. Que ce soit marrant. Боксерки обычные. Ну, такие, они самые простые. Уже все. Да, уже пятница. Вот. Уже пятница. Set. Hello from Belgium. Where do you live? Je suis ukrainien. Ah, ok. Ukrainien. Vous habitez ici, je dis. Ah oui, je dis. Ой, pardon. Faites prison une. Je veux avoir la gonfle. Je veux justement à la base. Ouais, je vais faire la distance. Je vais pas aller voir la base. Un goût de Mike, venez à jeter notre cheveux. Venez voir, je dis. Quand tu es entier, je vais m'en prendre deux. Il connaît l'adresse. А сет happy day, oui. Set. Bon, musique, oui. Ouais, ce soir. It's a night. It's Ah, a it's night. Comme ça. Сегодня ночью здесь вечеринка. Вечеринка, на которой я буду дома спать. Вот, мне нельзя. Ouais, on va boire. Nous, on va boire. Allez, viens voir. Мне нельзя на вечеринке. Потому что я не пью. И... О, не, ну не надо.
Ну, чуть-чуть неудобно все равно. Вот, груша. Нету нормальной фиксации. Вот. И она не очень. C'est pas la même mec. Non, стоп. Le gars, il va le remettre. Ah! Oui, il se détache. Ah, mais c'est cher. On va savoir. Hein. Moi, pas de grand boxeur. Je suis pas le seul devant les balles. Avec des nerfs en relais. Go. Вот. А по-разному бывает. Сет, но, не, Ah ouais, mais non, mais je suis pas boxeur, moi. не, сет проблем, бум, и оно, Donne-moi les chaînes de tronçonneuse. окей, no problem, окей, Donne-moi des chaînes. 11-12, Саша, по-разному. Но я нормально засыпал, у меня проблем никаких нету абсолютно. Проблем никаких нету со сном, слава богу. Вот. Ну, по-разному бывает. Вот. Сегодня ж, ребята, Страстная пятница. Вот. Поэтому мне домой надо уже идти скоро. Темноту ждать не буду. Вот. Ну ничего, сегодня нормально, вроде бы полегче чуть-чуть, уже вошел в ритм. Вот, спасибо, ребята, за лайки, кто смотрит, вот, за подписки. Еще сейчас пару раундов сделаю, соберу манатки свои, тут девчата пораскидываю, ну, приходили ж дети заниматься, тренироваться, вот, поразбрасывали. А это сегодня здесь прямо вечеринка, вот школа, поле, и здесь прямо здесь будет вечеринка. Good night, это, типа, дискотека. Вот. Так что, ну, мне туда нельзя, мне нельзя на такие мероприятия ходить. Это не для меня, короче. Вот, так что, Саша, нормально засыпаю. Ты из-за того спрашиваешь, чтобы самому, да, как спланировать. Ну, так, если у тебя тренировка будет часов 9 заканчиваться, в 8:30, в 12 ты уснешь. Но у меня так. Я нормально засыпаю. Ну, максимум до 8:30 я тренируюсь, дальше не тренируюсь. Вот, 8. Обычно в 8 я заканчиваю. Тогда в 12 я сплю уже. Вот. Как-то так. Ну, а что, видишь, ребята пришли тоже вот подразмяться. Да, иногда, очень редко, Саша. Очень редко бывает. В дружеской компании, да, там на Новый год вот пил вино. Сейчас, ребята, раунд доработаю. Отвечу на СМС, извините.
Да, меняю, Дим. Меняю, учусь, да. Вообще я правша. Я правша. Ну, уже какой-то период времени, ну, такой уже длительный, да. Разрабатываю левую руку тоже. И правостороннюю стойку. О. Да, Дима, делаю. Я не увидел, что этой штуки нет. Делаю, да, разрабатываю правую руку, левую, правостороннюю стойку, левостороннюю, да. Стараюсь. Все, ребята, я настроил, пардон. Я настроил, сейчас перечитаю. Что за прическа, Эдуард? Эдуард, это, если ты смотрел, новый сезон будет «Острых козырьков» выходить. Да, вот это в Англии сейчас снимается. Меня пригласили там на одну из главных ролей. «Острые козырьки», новый сезон. Вот, скоро в кинотеатрах. Всех приглашаю, про банды Лондона, Англии. Вот так, дальше. Да, меняю, Дима, стойки, левосторонняя, правосторонняя. Вот. Меняю и рекомендую. Бонжур, comment ça va? Опять детвора набегает. А это взрослая детвора ушла, маленькая детвора пришла. Вот. Да, развиваю и уже давно. И рекомендую всем, это полезно и для бокса, и для умственного тоже мышления. Ну, вот реально работа в разных стойках развивает не только физически, еще и полушария мозга. Тоже заставляет работать. Я когда пробовал в первый раз по глупости давно. Ну вот не надо пить, ребята, молодежь, пока есть возможность, не надо и начинать. Ну, не соблазняйся. Вот, молодежь вообще это яд. Алкоголь это яд. Ну, если там вино, там может очень-очень на какой-то свадьбе раз там в 3 года, ну, еще можно там. А вообще так просто пить, брать и непонятно из-за чего этого делать не нужно ни в коем случае. Я не рекомендую. Я вообще не сторонник вот этого всего. Ну, жизнь она вам не улучшит. Может быть, там на мгновение вам покажется, что вам стало лучше, но это лишь мгновение будет. Человек написал, да, что проблем было куча целая. Один раз попробовал. Вот. Ребята, у кого какие вопросы есть? Не, дело в том, что, Саша, дело в том, что во всех лекарствах есть алкоголь, Саша. Во всех же лекарствах, но там очень маленькая доза. Даже если ты кефир пьешь, там какая-то есть процент алкоголя, вот это все. Но я противник, оно не надо. Вот, там раз, когда там, в 3 года, может быть, а так, оно ни к чему. Запоев не было там вот этого. Но я имею в виду, что выпивал, понятно, кто-то, не скажу, что я идеально не пьющий был всегда человек, когда-то выпить мог. Но результат отрицательный, вот, да, результат, могу сказать, что хорошего в этом ничего нет, и я не рекомендую, особенно молодежи, оно не надо, пока растете, развиваетесь, вот, пока формируется организм, вам он не нужен, вырастите, будет вам 30 годочков, да, вот тогда сами решите, надо вам попробовать там выпить, а в молодости, да, до 25 не нужно этого вообще делать. Вот. Поэтому для молодежи я вообще не советую. Потому что для мужиков семя надо, чтобы нормальное было, да, чтобы нормальное потомство, дети были. Женщин вообще я молчу. Ну, тем более спортсменам вообще пить нельзя. Спортсменам вообще пить нельзя. Это противопоказано. Потому что будет, да, как этот, выпускайте кракена, как в приколе, да, выпускайте кракена. У меня так бывало, я вообще не конфликтный. Пару раз было, что там что-то показалось или почудилось, поэтому я не пью просто. Плюс можешь, да, там с кем-то что-то выяснять, зачем оно надо, это
Это не нужно. Мне это не нужно. И молодежи я не советую до здравого возраста, да, когда уже там будет за 20 как минимум. Вообще его даже и не подносить к губам. Вот. Сто процентов. Да, оно не надо. Конечно, есть. Смотря какие цели, да, Дим? Какие цели ты ставишь, я ж не знаю, вот, что ты подразумеваешь под надеждой что-то изменить. Кости больше не станут уже, какие кости есть, да, от природы. Ну, в основном так. Мышцы, конечно, можно нарастить. Вот, а для себя, если так у тебя такая физиология, такое телосложение, значит тебе это нормально. Есть у людей кости тонкие, но сильные. Есть люди сами по себе тощие, очень сильные связки, очень сильные жилы. Я встречал таких людей ни одного. Вот. А для себя, если тренироваться, какая разница, какие у тебя кости там вообще из запястья, какая тебе не пофиг. Для себя программу выбрал, да, как классную какую-то, кайфовую. У меня такие тренировки, когда я заканчиваю тренироваться, пацаны, я вам отвечаю, я кайфую, у меня, ну не знаю, это с годами может уже, но я такие разрабатываю комплексы, да, вот, и как-то продумываю, так уже мозг так работает, да, в таком направлении, наверное, я не знаю. Я всегда, вот, и всегда есть эффект, ну, я по себе чувствую, да, что я там поработал, ну, то есть, на. Думал, малой хочет ракеткой лупануть. Детвора балуется. Классные такие. Сегодня у них тут вечеринка, вон. Вот, через дорогу прямо от меня речка. Вот это поле, вот там школа, вот тут слева бар. Пивных только кегли, штук 30 я вижу отсюда. Потому что ребята сегодня серьезно будут. Выключился, да, наверное? Сейчас другой возьму. Снова груша. Нормально все. Да, сейчас поверну камеру. Сейчас поверну. Грушу поправлю. Сейчас тут никого нет. Я здесь со многими уже, да, общаюсь. Но все равно, как они воспринимают, да, как, ну, не кандидат, но
Так, я и с мастерами, и с профессионалами боксировал в основном. Вот у меня друзей много там. Вот, ребята. Вон, гляньте, сколько кеглей стоит. Я сейчас камеру разверну. Вон, видно, там за забором кегли только стоят. Это штук 30 только кеглей. Блин, не знаю, может не видно отсюда. Но там в углу. Вот. Там в углу, короче. Что сегодня серьезная у них тут. Серьезная гулянка будет, короче. Надо идти домой мне. Вот. Я свою отгулял уже. Вот. Ну, в молодости и дискотеки были, и, там, и сборы, и драки, и все это прошел тоже 90-е годы. Вот. Так что сейчас избегаю, молодежи не рекомендую, особенно спортсменам. Вообще, если я тренирую кого-то, я вообще сразу говорю, что ну, я запрещаю, потому что я, ну, мне это не надо, да, чтобы я кого-то научил, кто-то пошел кому-то сломал там нос или челюсть, мне это не нужно. Вот. Ну, вообще достойный себя уважающий человек, который спортом занимается, он с обычным человеком драться не будет. Вот поэтому это же тебе тот же алкоголь, да, ответ. Ну, что он нахрен не нужен, потому что, ну, где-то что-то показалось, послышалось, да, осознание это меняется, восприятие меняется, когда выпьешь, да, чуть-чуть там что-то послышалось, не то увидел, да, поэтому молодежи вот вообще настоятельно. Так, а сколько я там раундов сделал, сейчас посмотрю. Да, Саш, неплохой, да. Неплохой. Мне нравится, меня тут все знают уже, да. Вот. Ну, не знаю, может, буду переезжать вот чуть-чуть в другой, побольше город, потому что надо, да, и зал я хочу, и, короче, ну, есть планы определенные. Вот, а пока тут, конечно, у меня здесь рядом Арденны, это горы, да, ну, короче, заповедники, брат. Там у меня есть видео, ну, какое, знаешь, там не супер видео снял, просто для, да, для своих, там, кому интересно, вот, есть, я его в Ютубе выложу. Водопадики, там, такие всякие лесочки, история, ну, короче, они тут сберегли все. Здесь домам там прадеды передают, оно все сохранено. Понял, все вот это по 300 лет домам, по 400, история, все вот это люди берегут, короче. Поэтому, да, с этим здесь, ну, очень-очень классно, да. В плане того, что здесь есть что посмотреть. То есть ты на каждый день себе можешь... Выходные, они едут, вот это, где я живу, сюда вся Бельгия съезжается, и Нидерланды, да, здесь речки, базы отдыха, кемпинги, заповедники, вот. Плюс они в Бельгии очень леса серьезно любят, они засаживают, у них программа целая. Когда на самолете летишь через всю Европу, да, только влетаешь в Бельгию, сразу так зеленый, да, устелено, как зеленый газон, сразу, ну, ты видишь ее, вот, короче, ну, сильно отличается, да, то есть они очень тут серьезно к этому относятся. Ну, люди обычные, простые, я бы не сказал бы, что там вот кто-то с ребят спрашивал, да, как там, мужики, не мужики. Ну, у меня никогда, Саша, почти такого не было. Может быть, может раз когда-то, я даже не помню, я не буду даже говорить, может и было, или может это мне кто-то так потом рассказал. Ну, у меня всего было там этих раз, может, там, я знаю, на пальцах можно посчитать, да, когда я там выпивал за жизнь. Вот. Да, кто-то с ребят интересовался, ну, обычный народ, простой такой вроде бы, да. Вот, ну, я... По менталитету, да, они такие обычные, как, ну, мне с ними нормально абсолютно, я общаюсь. А тут много и румынов, и словаков, и русские, и украинцы, и белорусы, и кто хочешь, и молдаване, короче. Ребята, я еще поработаю пару раундов, пока есть желание, да, потому что надо готовиться. Вот, пишите, у кого есть какие-то вопросы, пацаны, может, кто-то молодежь по спорту задавайте. Завтра, кстати, ребята, Эйджи, если смотрите, завтра приходите, я хочу завтра силовую, такую серьезную сделать. Ну, я уже говорил, люблю повторяться. Я люблю повторять, да, не то, что там заманиваю, придите, а такой принцип у меня, да, меня люди бывают психуют, да ты задолбал. Вот так же и тренирую, да, кого пацанов переучивал, да, есть, да, что звонят, говорят, блин, ты что, вот это ты, я тогда тебе говорил, что ты мне платы паял, говорит, а я потом у меня оно автоматически, да, Волоня, говорит, у меня потом автоматически оно в голове, короче, осталось, говорит, и я, значит, тренируюсь, и у меня вот то, что ты говорил, у меня осталось в башке, я научился работать, прикинь, это в натуре мне люди такое говорили.
Я с Сум. Сумы город такой есть. А вообще я в Бельгии сейчас. Вот. Ну что, ребята, завтра силовая. Сейчас 1 секунду я восстановлюсь, секунд. Сказал 1 секунду. Чуть-чуть времени. От. Я теж з України. Можу спілкуватися і українською мовою. Ось. Але з дитинства так балакав на російській і зараз мені може комфортніше. Ось. Ну, можу спілкуватися і українською мовою, і французькою, і англійською трохи, і німецькою, і русскою. Ну, короче, полиглот, как это, да, полиглот или кого не полиглот. Нет, этот, как, ну, короче, типа, вот, ребята, сейчас, да, надо оставить силы на завтра, да, на силовую тренировку, но я почти, сейчас еще будет пресс. Як давно ви займаєтесь? Я займаюсь профессионально, ну, в смысле, на уровне, да, определенном таком уже конкретном, да, может, ну, как, я не знаю, я в соревнованиях участвовал, да, в чемпионатах. Я не знаю, что вас именно интересует. Я даю, у меня есть тренерский опыт, у меня есть плейлист полностью посвящен новичкам, то есть людям, которые хотят научиться с нуля. Вот, ребята, в эфире сейчас есть и многие другие отзывы, да, мне ребята говорили, что все доступно, понятно. А вопросы вы можете всегда задавать вот в эфире, вот, потому что эфир практически каждый день, кроме воскресенья, я стараюсь провести. Ну, отвечаю по своим тренировкам, да, по своим комплексам, тем, что я людям даю, мне же надо за них, да, как бы, ну, я за них и ручаюсь, в принципе, потому что я ими же занимаюсь.
в основном. Ну, есть индивидуальные, да, под человека можно, да, ну, смотря какие у вас цели. В общем, все зависит, очень много в спорте. В спорте зависит, понятно, от целей. И второе, это от физиологии, от анатомии, да, от антропометрии человека, да, то есть все программы, все комплексы строятся изначально на, то есть на нормальном подходе, да, психологическом. Ну, человек, да, почему он пришел, что он хочет, просто улучшить либо же свое здоровье, либо же просто нарастить мышцы, либо же научиться драться, потому что ну, нравится ему, да, ну драться в смысле бокса, я имею в виду, не с тех целей, да, что там на улице ходить потом людей бить, я имею в виду адекватность, ну, в плане, то есть вот сначала для себя надо, ну, это я новичкам также точно, да, рекомендую, то есть для себя нормальные какие-то цели, вот, это как спорт, особенно бокс, он также точно, вот, джентльменский вид, да, спорта дает ощущение и режим, и многогранность, да, и выдержка, и характер, да, формируется. Поэтому надо для себя определенно, да, с собой себе строить для себя вопросы задавать, да, потому что лучше, чем сам с собой, ты ж не поговоришь, понятно, да, поэтому надо для себя определиться, для чего у меня, что я хочу. Вот у меня, допустим, да, я тренируюсь очень много лет, ну, больше 20 лет у меня опыта, стажа, да, и, ну, то есть я и в соревнованиях разных участвовал, и разные, помимо бокса, я в разными другими видами спорта занимался на хороших уровнях. Дима, это сгонка, ну, я ее просто одеваю, вообще с нее вода убираю. Вот, допустим, я могу, ну, у меня 91 килограмм вес, да, в котором я, ну, вот, собираюсь ехать. Я в ней могу 2 килограмма за вот такую тренировку, с меня уходит воды просто. Она жир не убирает, она просто... Это сгонка. У меня есть там несколько платформ, мне посоветовали, да, друзья, и здесь ребята посоветовали. Я туда выкладывать буду вот это всякие видео там о спортинвентаре, о экипировке, о правильном питании. Я сделал отдельно там Boosty, Patreon, вот. И у меня там будет видео, я рассказываю. То есть, ну, я, понимаешь, у меня больше 20 лет, я занимаюсь спортом, да, и у меня уже там чуть-чуть опыт есть и в экипировке, и в питании, да, ну, накопился. То есть, ну, это Леон, это итальянская фирма, но она пошивка, по-моему, Вьетнам или, ну, Пакистан. Ну, разницы нет, это хорошее, да, ну, оно качественное. То есть особенно сгонку надо брать, чтобы хороший был. Вот здесь резинка, здесь на ручках, на ножках, потому что есть такое качество недорогое берешь, да, оно пару стирок. Спасибо, приходите, да, смотрите видео, есть целый плейлист. Извините, что, может, я не ответил полностью на все вопросы. Там есть целый плейлист у меня. Вы можете просматривать периодически, приходить задавать вопросы. Ну, ребята говорят, что все доступно, все понятно. То есть конкретно перенос веса, разворот туловища, удар. То есть идет конкретно видео за видео. Вот, вы можете его включать дома, включили и полностью тренируетесь. Вот, не знаю, как вас зовут, Короб. Вот, пожалуйста, и приходите, конечно, в эфир. Ну, я для этого эфир здоровья. Вот. Я всех приглашаю и веду для этого эфиры. Я могу и сам тренироваться, да, мне не надо, чтобы на меня кто-то смотрел. Я веду для того, чтобы с людьми поделиться, да, своим опытом, потому что уже такой возраст, когда надо и что-то хорошее, да, нести в общество, в мир и делиться, ну, тем, что знаю я и это, все. Вот, поэтому приходите, что знаю, тем помогу, да, то посоветую, вот, здравое, со спорта, с питания, пожалуйста. Буду рад. Вот, хорошего вечера, хороших праздников сейчас. Большие праздники идут, я всем желаю, чтобы все здоровые были, да, крепости духа, мира, короче, чтобы все жили в мире, люди, чтобы наконец-то все, да, на земле уже вот это успокоилось. Вот, всем желаю, ребята, вот, от души. И успехов в спорте, успехов во всех тренировках, во всем, вот, хочу пожелать всем. Да, так что приходите, это эфир для этого сделан специально, вот. Я сейчас буду делать еще, у меня будет еще планка. Вот, планку я делаю вместе с ножницами. Ребята, кому интересно, сейчас будет на пресс упражнение, планка называется. Окей? Я делаю планку, да, минуту, я стою в планке, минута, и сразу переворачиваюсь, я не знаю, там мои ровесники знают, да, ножнички раньше, да и планка, что же, еще с тех времен. Вот, я делаю планку.
минуту стою на планке и сразу переворачиваюсь, я не отдыхаю, сразу суперсетом, да, это называется, без отдыха. Сразу же, ну, в суперсетах есть и отдыхи там немножко, ну, здесь конкретно без отдыха. И сразу ложусь, делаю ножницы, только голову поднимаю, получается, я голову поднимаю, у меня нагрузка идет на пресс дополнительно, ну, сейчас буду делать. Вот, ложимся, ой, ложимся, я уже отдыхать лег. Становимся в планку, минуту стоим в планке. Ноги на ширине плеч. Ну, а после планки переворачиваемся на спину, поднимаем голову, да, делаем замок за головой, держим голову чуть-чуть поднятой, чтобы пресс напрягся, да, и делаем ножнички по этажам. Вот, и это все идет в одном упражнении, да, в суперсете, вот в этом планка и ножнички. Ноги я держу чуть шире плеч, да, тогда нагрузка и на ножки идет, и на пресс хорошая. Вот, и просто сразу переворачиваюсь, вот. Сразу переворачиваюсь. Руки за голову, да, вот, и ножнички пошел, вот. 50 раз ножнички. Пресс напряжен получается у тебя. По этажам ножнички. О, вот это упражнение, ребята, ух, и классно. Класс, супер. Блин, пахнет мясом, костром. Короче, они тут сегодня будет такой гайгуй. Это у них до понедельника. В понедельник выходной. Вот. Ну, я уезжаю. Вон, Юрий что-то там тоже. Класс, понравилось, видишь, ребятам. Вот. Спасибо, ребята, за лайки. Так что такое упражнение. Да, Саш, давай, всего хорошего. Вот, спасибо, ребята. Спасибо, всего хорошего. Взаимно тоже всем. Вот, и подъем ног еще делаю, одно упражнение. На турнике, да, обычно. Подъем ножек, да, на максимум, там сколько, 10 раз получится, 10, 2 подхода. Вот. Но вот эта планка с ножничками, не знаю, мне нормально, она для пресса отлично вообще. Ну, не знаю, я чувствую, нагрузка такая хорошая, конечно. То есть, может быть, там можно интенсивнее делать, да, несколько подходов или больше время. Спасибо, ребята, за лайки. Или больше время давать. Ну, я за сам процесс, то есть, ну, есть люди, не знают, да, допустим, делают планку, встал и все, и пошел. То есть, добавляйте, комбинируйте, вот это у меня много таких упражнений, не только для пресса, да, а вообще их очень много, да, в разных направлениях, и для рук, и для грудных мышц, да, и для спинных, и для дельт. Спасибо, ребята, за лайки большое, очень приятно. То есть для этого канал создан, вот кому интересно, ребята, пожалуйста, приходите, подписывайтесь. Вот. Тренировки онлайн, я всегда в эфире. Ну, в смысле, всегда. Практически каждый день, кроме воскресенья, отвечаю на вопросы по своим тренировкам, по своим комплексам. Вот. Тренируюсь сам, тренирую в эфире. Приходят здесь, ребята тренируются, можно, да, что-то посмотреть. Вот. Спортзал на колесах, да, у меня получается. И у меня здесь все, вот полностью вся экипировка, вот, спортивный инвентарь. Вот. Так что эфир здоровья, ребята, все, что связано со спортом, бодибилдинг, бокс, кроссфит, легкая атлетика. Вот, приходите, задавайте вопросы, тренировки. Кто тренируется, приходите, ребята, делитесь опытом, пожалуйста, приглашаю всех. Сегодня уже, вот у меня тренировка, тоже 2,5 часа. Да, груша была, работа на боксерском мешке. Вот. Уклоны, нырки, отработка ударов. Всех видео будет завтра
Ну, обычно всегда на следующий день эфир они делают, ну, YouTube уже запускает, то есть видео его делают. Но бывает, что очень плохое качество, я не оставляю. Ну, в профиле очень много видео, да, с тренировками, как для новачков, там целые комплексы уже, так и для продвинутых, да, кто занимается тоже. Вот. Я думаю, что можно найти какие-то упражнения тоже интересные, вот, для себя, потому что знаю, да, что некоторые программы, некоторые комплексы вообще сам формировал, да, то есть делал. Поэтому я думаю, каждый что-то себе может найти. Вот. Поэтому приглашаю всех. Вот. А тренировки в эфире каждый день я провожу сам, да, и тренирую. Вот. Поэтому можно в эфире всегда задать вопрос по поводу тех тренировок, которые я делаю, да, по поводу тех комплексов. Вот. Узнать, проконсультироваться. То есть я в эфире каждый день, кроме воскресенья, стараюсь выходить. Это обычный подъем ног. Он тоже для пресса упражнение неплохое. Вот, вверху надо чуть-чуть задержать. Да, ноги поднимаешь быстро вверх. Когда они опускаются, их надо чуть-чуть придержать. Вот в этот момент, когда ты их придерживаешь, не бросаешь вниз, идет нагрузка на пресс. Вот это два упражнения таких, которые, да, я эффективными считаю, я ими пользуюсь. Это подъем ног. И в суперсете планка, да, с ножничками по этажам. Вот. Поэтому, ребятки, кто желает начать тренироваться, ищет, да, может быть, нету времени или наоборот дорожит, да, временем своим. Вот приходите в эфир, изучайте, смотрите комплексы. У меня на главы все разбиты видео. Я очень скрупулезно к этому отношусь, потому что ценю свое время, ценю свои знания, да, и так для людей сделал очень много видео, очень много комплексов, да, по которым можно конкретно тренироваться, да. Ну, это цель вообще этого блога, я его для этого сделал. Поэтому приглашаю всех, подписывайтесь, пожалуйста. Вот. Приходите в эфиры, да, чтобы получить дополнительные консультации, да, если кому-то непонятно что-то в комплексах, да, вот, приходите. Для этого эфир специально сделан, чтобы можно было приходить и задавать вопросы по тренировкам, которые я провожу, которые, то есть, в профиле у меня там, да. Для этого эфиры специально сделаны. Сам тренируюсь и провожу онлайн всякие советы, рекомендации. Так вот, ребят. Так что всех приглашаю, подписывайтесь. Подписывайтесь, уже тепло, уже скоро море, да, пляжик, надо себя в порядок приводить. У меня личный в этом году, да, достижение, вот 9 килограмм я по своим тренировкам, именно по комплексным, да, которые, ну, у меня в основном на выносливость, на кардио, да, много упражнений заточено. 9 килограмм я убрал с февраля. Март, апрель, вот, кончается апрель, 9 килограмм. Да, это мой, ну, как бы я это каждый год делаю, да, но у меня, может, и организм, да, привыкший к этому, что зимой отдыхаю, да, месяц-полтора. В этом году получилось почти 2, и очень много веса набрал. У меня было 99 килограмм в конце февраля, в начале марта еще. Вот, я по своим комплексам, да, по своим конкретно, свои упражнения, свой принцип, ну, не, он как бы понятно для всех, то есть коррекция питания, вот, тренировки, ну, в основном, чтобы убрать лишнее, это надо интенсивные тренировки, это я вам так с опыта скажу. Питание питанием, но без интенсивного не в том плане, что 20 часов в сутки надо заниматься. Есть определенные комплексы,
с определенным надо его ритмом выполнять, определенные упражнения, да, в которых, то есть вот я, допустим, у меня много упражнений заточено под бокс, да, под боксерскую технику. Вот. И я вам скажу, что вот те упражнения, которые, да, больше заточены под бокс, они очень интенсивные, они очень дают хорошую сгонку, да, и веса, и выносливости, кардио. Соответственно, когда ты тренируешься на выносливость, на кардио, в этих тренировках идет самое большое, да, сгон, лишний уходит вес, лишний, именно потому что жир перепаливается, да, на энергию. В процессе тренировок на выносливость, на кардио. Вот. Поэтому, ребятки, всех приглашаю. Вот, кто хочет тренироваться, приходите и онлайн. Можете вопросы задавать. И есть такие уже у меня там целые плейлисты, да, что ребята вот пишут, говорят, что все понятно, доступно. Вот, спасибо всем за отзывы. Вот, это основы бокса для начинающих, то есть человек может дома включать, тренироваться поэтапно, да, там 7 или 8 или 9 видео, по которым можно самому дома, да, тренироваться. Включил телевизор, я там рассказываю, повернись туда, развернись вот так. Ну, не везде качество хорошее, вот сейчас, да, следующий этап развития, да, блога, это будет, я займусь вот это видео, вот это, потому что и тренировки, и монтировать надо видео, и как бы прогрессировать хочется, да, эти короткие видео надо делать, я сам всем этим занимаюсь. Поэтому, вот, пока сейчас не всегда качество хорошее, но я стараюсь доступно объяснить, вот, доступно объяснить. То есть для новичков по отзывам, да, ну, я так думаю, я пересматриваю тоже свои видео, да, то есть вполне доступно, поэтому, ребята, всех приглашаю, для этого блог созданный, вот, пожалуйста, тренировки онлайн, комплексы, видео в профиле, пожалуйста. Вот, все, у меня крайний подход, сейчас еще подъем ног, я буду собираться домой. Вот. И да. Так что всех приглашаю. Спасибо за лайки, ребят. Если у вас цель, вот и как раз вы попали туда, куда надо. У меня все это в комплексах идет. Потому что у меня одно силовое в неделю, но у меня есть именно в течение недели силовые тренировки для боксеров. Ну, то есть для людей, кто занимается боксом. Получается, у меня не примерно, а точно, одно упражнение, одна тренировка в неделю, она будет завтра, силовая тренировка. Ну, у меня одна силовая в неделю. Остальные все тренировки у меня как комфортные. Они, такие нелегкие, да, но они рассчитаны на работу боксера, да, то есть я не закрепощаюсь, я нагрузку сильную не даю. Если у вас серьезная физическая работа помимо спорта, я просто не знаю, зачем вам еще силовую. У вас какая цель? Вы хотите там массу набрать, я не знаю. Вот. Надо отдельно, может быть. Надо отдельно просто смотреть, какие у вас цели, что вы планируете именно, да, то есть выстраивать согласно. А что, украинец дальше что? А ну давай, а ну заряди. Фу. А что, да, что молчишь? А ты что?
Ну, потому что жду, когда ты начнешь глупости писать, потому что вы особо такие, как вы, ну, когда уже вот так начинаю, да, то, ну, хорошего, адекватного я еще пока ничего не видел. Друг. А, не? Ну, ладно. Ну, это хорошо, если все, ничего, норм. Я очень рад. С кем ты сейчас разговариваешь? Ты написал 5-6 предложений. Держимся. Да держимся, брат. Держаться надо. Надо не держаться, а чтобы было все хорошо. Да держимся, конечно. Постоянно держимся, да. Ну, еще и помимо держимся, еще что-то делать надо тоже. Вот. Окей. Нет, а есть просто, я ждал следующее предложение, потому что есть забегают, знаешь, там какие-то глупости напишут, я уже, ну, не обращаю просто внимания, поэтому я и молчал, думаю, сейчас, привет, ребята, всем привет. Думаю, что ты сейчас напишешь, да, если то, что, да, ну, ты, короче, я не хочу, да, это жевать. Спасибо, рад, приходите, эфир здоровья. Вот. Ну, а зачем лишние слова ненужные, да, говорить, я лучше воздержусь. Вот, а так адекватный человек, очень рад, приходите. Эфир здоровья, тренирую, рекламу. Ну, да я не знаю, ну, я как-то вообще сам все делаю, канал сам, и видео, все монтирую, тренируюсь, учусь. Вот, мне нравится, мне интересно, плюс спорт еще тема такая, да, сам. Ну, да, как-то пиши, если еще, хорошо. Вот. Хорошо, спасибо. Да, по поводу короб, да, вы спрашивали, по поводу, надо четкий план. Давай, всего хорошего, хорошего вечера. Нужен четкий план, да, вы для себя должны сформировать четкий план. Что, зачем, как, вот. И потом уже от этого отталкиваться. Вот. Когда уже план будет четкий, что вы хотите добиться? Вы хотите научиться, там, я не знаю, боксировать, да, какой-то уровень, чтобы у вас был, там, я не знаю. Вот. Хотите в будущем, там, может быть, участвовать в соревнованиях? Спасибо, Александр, спасибо большое. Подписывайтесь, приходите, ребята, завтра силовая тренировка. Вот. Вы, там моя почта есть. Спасибо, друзья, спасибо большое, спасибо, честно, от всего сердца. Ну, я стараюсь каждый день, да, и какую-то информацию хорошую дать, да. Вот, надеюсь, что пригождается, и мне, это моя цель, да, самое главное, чтобы польза была, да, от физических, да, этих упражнений, от того, что я делаю, да, в эфире, выкладываю эти видео, чтобы они на пользу пошли людям, молодежи, вот, спортсменам, начинающим, и спасибо большое, вот, ребята, спасибо за поддержку огромное, да, поэтому вы четкий план сделайте четкий план, и я, там, будет время, мне на почту напишите, это, я хочу вот это, я обязательно отвечу, мне ребята пишут, я отвечаю, у меня почта в профиле есть, ну, или где они находят, ну, не знаю, мне на почту пишут, приходят письма на почту, вот, наверное, есть, если нету, не найдете почту, напишите под любым видео просто комментарии, вот, и свою, как с вами, да, там списаться, и потом решим, просто для себя решите, что, какая цель, вот, от этого будем уже отталкиваться. Вот, все, ребятки, всем хорошего вечера, всех с праздниками, да, кто празднует, вот, оно совпало и в Европе сейчас, и везде, во всем мире, вот, а завтра силовая тренировка, приходите, все, всем спасибо, вот, и всего хорошего, успехов в спорте, в чем это ни было. Все, до завтра, кто хочет, завтра силовая, ребята. Будут классные упражнения, планирую. Все, пока.